В СССР не было более популярной и обожаемой поп-звезды, чем Сандра. Красавица Сандра, которую многие называли куколкой за ее точеную фигуру и очаровательное личико, покорила сердца отечественных слушателей еще и своим характерным звонким голосом. Под ее хиты прошла молодость нескольких поколений, да и сегодня песни немецкой исполнительницы можно услышать на радио. Главное – поймать нужную волну. Сандра начала свою карьеру в составе группы Арабески, а затем ушла в сольное плавание, что было поддержано ее мужем Михаэлем Крету. Для исключения глупых комментариев о том, как его зовут, можете ознакомиться в интернете и на официальных сайтах исполнителя. Он сам себя так называет, с которым она познакомилась во время работы в группе. Их брак состоялся в 1988 году, и у пары родились близнецы Никита и Себастьян. Однако семейная жизнь оказалась непростой. После развода с Крету в 2007 году Сандра столкнулась с трудностями, включая запрет на публичное появление с детьми. С немецкой поп-дивой по степени популярности могли мало кто потягаться. Давайте вспомним Сандру и посмотрим, как она выглядит сейчас и чем занимается на своем 7-м десятке лет. Это была не самая приятная в мире работа, бесконечный гастрольный чес, да еще две старшие коллеги из Арабесок изводили девушку дедовщиной. Кто их сейчас вообще помнит, этих коллег? Не думаю, что многие. Но Сандра не сломалась, а получила отличный концертный опыт и вдобавок встретила любовь румына Михаэля Крету. Представляясь Михаэлем Крету, он выступал с Арабески в качестве клавишника, но хотел и само собой мог делать совершенно другую музыку. В 1985 году Сандра порвала мировые чарты хитовым альбомом The Long Play. Именно для него был спет всем известный сингл «Мария Магдалена» о девушке, которая не желает каяться в своих чувствах и мечтает о еще большей страсти. Альбом сочинил, аранжировал, спродюсировал и записал Михаэль. Пара заключила брак и переехала из Германии на Ибицу, купив там самый настоящий средневековый замок и организовав охрану, надежно закрывшую частную жизнь новых суперзвезд от любопытных глаз. Сандра взяла фамилию мужа. В начале 90-х Михаэль Крету представил новый громкий проект «Энигма», в котором электронная музыка сочеталась с григорианскими хоралами и народными напеваниями. Необычный саунд и уникальное настроение композиций «Энигмы» обеспечили проекту обожание публики. Хотя долгое время создатели композиций сохраняли анонимность, голос Сандры поклонники узнали сразу. Сандра поставила карьеру на паузу, когда в 1995 году у нее и Михаэля родились двойняшки Никита и Себастьян Крету, а в 2007 году произойдет событие, которого никак не ожидала звездная певица. Михаэль увлечется молодой моделью и однажды скажет жене грустное «Прощай». Развод стал сложным испытанием для Сандры. Муж, который был для нее самым близким человеком, провел все быстро и жестко. Певица не потеряла возможности общаться с детьми, но юристы Крету запретили ей появляться с сыновьями на людях. Мужчина был против того, чтобы Сандра делилась с общественностью фотографиями их детей. Брать мальчиков с собой на светские мероприятия также было запрещено, дабы избежать нежелательных снимков и публичности. Возможно, это и к лучшему. Далеко не все дети и подростки готовы к публичности. Многих медийная среда пугает, кому-то даже наносит психологическую травму. Конечно, когда Никита и Себастьян повзрослели, у них появился выбор. Теперь они могли сами решать, куда им идти, где выкладывать свои снимки и так далее. Но то ли братья так привыкли к скромной тихой жизни, то ли им реально не интересна слава, но они и сегодня ведут закрытый образ жизни. Снимками в соцсетях парни почти не делятся, а музыкальная среда их совершенно не манит. Мои сыновья не хотят зарабатывать себе на жизнь музыкой, да и к моим песням они относятся снисходительно, у них совсем другие кумиры, говорит об этом Сандра. Занятно, но у близнецов есть опыт в музыкальной среде, их голоса можно услышать в треке The Same Fathers.
проекта «Энигма», а также в некоторых песнях матери. Но, видимо, не судьба, не лежит душа. Известно, что сегодня парни проживают в Нидерландах, где строят карьеру в области, далекой от шоу-бизнеса. На сегодня им по 30 лет. Несколько позже бывший муж не раз будет помогать Сандре в ее проектах, однако прежний творческий запал блистательного союза вскоре исчезнет. С уходом Михаэля известность певицы заметно поубавилась, а порой удача просто отворачивалась от нее. После развода с Михаэлем Сандра вновь вышла на сцену. Ее часто приглашали на набиравшие тогда популярность ивенты звезды 90-х. Фанаты не могли не отметить, как изменилась звезда, поправилась, лицо стало ощутимо круглее. Певица отрицала все подозрения в злоупотреблении спиртным, объяснив лишний вес и отеки гормональной терапией, которую проводит для лечения застарелой травмы сустава. Сандра вновь расцвела, познакомившись на вечеринке у подруги с Олафом Менгесом. Они встречались 3 года, а в 2010 году оформили отношения. Она вышла за него замуж и снова поменяла фамилию. Пара поселилась в замке Сандры на Ибице, и певицу будто прорвало. Она без устали говорила о своей поздней настоящей любви, сравнивая Олафа и Михаэля. Не в пользу последнего, конечно. Новый муж стал новым продюсером певицы, но возвращение на актуальную сцену это ей не принесло. А в 2014 году и Менгеса ждал отворот-поворот. Причины второго развода Сандра также не стала пояснять, просто вычеркнув Олафа из жизни. Она взяла себе двойную фамилию – Лауэр Крету. С тех пор Сандра не испытывала судьбу и не выходила замуж. Всю себя она посвятила сыновьям, которые долгое время были тайны для всего мира. Последний на данный момент альбом она выпустила в 2016 году, если исходить из информации на официальном сайте певицы, и сенсацией он, увы, не стал. Певица продолжает иногда, кто-то может сказать и часто, все ведь относительно, выступать на ностальгических дискотеках и своих концертах и периодически выходить на связь с поклонниками. На сегодня проживает в Германии, в Мюнхене. На ее сайте можно найти график ее будущих выступлений. Сандра не ведет активно соцсети, обновление там происходит редко, от случая к случаю. Поэтому получать в постоянном онлайн режиме свежие новости о ее жизни и как она выглядит не получится. На сегодняшний день Сандра выглядит иначе, чем в молодости, что является естественным процессом. Некоторые поклонники отмечают изменения в ее внешности, связывая это с возрастом. Тем не менее, она продолжает оставаться любимой фигурой для многих ее поклонников по всему миру. В сети начали активно распространяться снимки певицы, на которых она выглядит не лучшим образом. Кто-то решил, что Сандра просто перестала следить за собой, но были и те, кто забил тревогу, как оказалось, не зря. В 2017 году Сандра столкнулась с раком груди. Началась долгая и непростая борьба с недугом, из которой исполнительница вышла победительницей. Сегодня Сандра наслаждается тихой и спокойной жизнью. Новые песни не выходили уже как 10 лет, но настоящим поклонникам они и не нужны. Преданные слушатели с удовольствием наслаждаются старыми хитами, под которые прошла их молодость. О личном певица предпочитает не распространяться, но признается, безумно любит животных. У певицы несколько котов и одна большая собака. По словам Сандры, живут они очень дружно. Праздником для Сандры становятся приезды сыновей, один из которых, Себастьян, поддерживает семейные традиции. Он пишет музыку. Конечно, в любом случае, в таком зрелом возрасте Сандра, специализировавшаяся на танцевальной музыке, уже не осталась бы действующей участницей хит-парадов, но очень жаль, что жизнь очень талантливой исполнительницы сложилась так, что ей пришлось сделать большой перерыв в карьере, ведь сцена с детства была главной страстью певицы, и она заслужила того, чтобы блистать на ней. Впрочем, ретро-хитов Сандры у нас никто не отнимает.